Порой есть возможность снова попасть на старые объекты и посмотреть на свои работы. Вот здесь камин из кварцита. Использовалось 2 слэбы в работе. Зеркальное отображение, центральная и боковая деталь. И все запилено под 45 градусов. Все, каждая деталь, боковые детали, даже нижней части. Здесь тоже камень. Нижняя полочка. Стыковка с еврозапилом. Торцы 45. Еврозапил на полке. Внизу также камень, хотя в принципе его там не видно, но он там есть. Все завели аккуратно за топку, и вот такая красота у нас получилась.